процесс ежи – это це магичная церемония. С бокалом красного вина, очень весело, я всегда готовлю ужин. Кушай, что хочешь, когда хочешь. Если мое лицо не вмещается, говорю в экран. А чего бы это? Все, теперь точно пойду завтра в зал. Водки, вина, оливье, холодное. Надо макнуть соус, потім васабі, взяти палочки. Але на сьогодні я не можу собі такого дозволити. Мой вес 75 кг, 140-150-200 вес. Нічого страшного, я завжди жінці готовий вступити. Це а, хронічна проблема. Коли я голоден, я можу все з'їсти. А коли я сидлен, мене нічим не удивити. Вот Спокойно собрал вещи и вышел с чувством собственного достоинства на перрон. Фимочка, куда вы едете? Хорошо, там, где нас нет. Он говорит, так я и еду там, где вас нет. Не расстраивайтесь, если ешьте по ночам. Это всего лишь означает, что ты ночная жрица.